السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आज मैं हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के Бисмиллахир-рахманир-рахим. एक ऐसे निशान का जिक्र करूंगा Хазур говорит: जो आज के दिन сегодня यानी я расскажу об одном знамении Хазрата Обетованного Мессии мир ему, ये निशान которое было явлено 11 апреля या в 1900 году. ये निशान आपका अरबी जुबान में Это было знамение его проповеди на арабском языке, ताईद इलाही से которую произносил его язык с особой Божьей поддержкой. था। ये एक ऐसा निशान Это было знамение, которое назвали проповедь откровения. खुतबा इल्हामिया रखा गया। इस इल्हामी खुतबे और इस В то время слушали эту проповедь откровения и видели Хазрата Обетованного Мессии мир ему около 200 человек. मुझे भी किसी ने इस तरह И они ощущали на себе влияние этого откровения. जबकि आज जुमा भी है हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम Кто-то обратил мое внимание на то, чтобы я рассказал в эту пятницу об этом великом знамении Хазрата Обетованного Мессии мир ему. ऐसे अहमदी Потому что есть такие мусульмане Ахмади, которые, вероятно, знают о проповеди откровений, которая издана в виде книги, но не знают о ее истории, ее предыстории и теме, которой она посвящена. और इस बात ने मुझे हैरान भी किया जब ये पता चला कि बाद ऐसे भी हैं कि जिनको पता ही नहीं कि खुतबा इल्हामिया क्या Мне тоже было удивительно узнать о том, हर अहमदी что есть некоторые такие мусульмане Ахмади, которые не знают, что такое проповедь откровения. की ताईद Каждый мусульманин Ахмади должен помнить о том, что эти знамения, которые Всевышний Аллах явил в качестве поддержки Хазрата Обетованного Мессии мир ему, является тем, что укрепляет нашу веру и предоставляет нам средства для того, чтобы заставить умолкнуть противников Ахмадията и дает нам доводы истинности Хазрата Обетованного Мессии мир ему. ऐसे निशान जैसे खुतबा इल्हामिया है ये तो अजीम शान निशानों में से है, И знамение, जिसने подобное проповеди откровению, माँ के मुंह बंद कर является одним из величайших знамений, заставившее умолкнуть великих улемов. तारीख और पस मंजर इसका बयान करूंगा और ये Короче говоря, я коротко расскажу об истории этой проповеди откровений, ее предыстории и о том, किस कैफियत какое влияние она оказала на людей, और गैर उसके что ощущали люди, присутствующие на ней, и что говорят об этом другие мусульмане. साथ पेश करूंगा। इस इल्हामी खुतबे की हकीकत Также я представлю вашему вниманию некоторые строчки этой проповеди
или небольшие цитаты из нее. Читая ее, можно узнать об истинности и великолепии проповеди откровений, и те несколько предложений, которые я выбрал из нее, чтобы представить вашему вниманию, тоже позволяет понять положение и статус Хазрата Обетованного Мессии мир ему и великолепие этой проповеди. Проповедь откровения не была включена в книгу Таскара, потому что она была издана отдельно в виде книги, но по этому поводу у меня есть вопросы, и те люди, которые занимаются подготовкой к новому изданию книги Таскара и ее переводов на любой язык, должны посоветоваться со мной. О предыстории этой проповеди откровений было написано в газетах «Бадр» и «Аль-Хакм». В повествованиях общины рассказывается: рано утром, в день Арафата, обетованный Мессия мир ему посредством письма сообщил господину Мауляне Нуруддину, да будет доволен им Аллах: «Я хочу провести сегодняшний день и часть ночи в мольбах за себя и за своих друзей. Поэтому пришлите мне имена и места проживания всех друзей, которые здесь присутствуют, чтобы я вспомнил их в своих молитвах». Согласно его повелению, для него был составлен и отправлен список людей. После этого в Кадьян прибыли и другие люди. Они также пожелали увидеть его и стали послать ему записки со своими именами, чтобы он молился за них. Затем обетованный Мессия мир ему еще раз проинформировал, чтобы ему больше не послали записок, поскольку они очень сильно мешают его молитвам. Обетованный Мессия мир ему пришел в мечеть для совершения совместной молитвы Магриб и Иша. После молитвы он сказал: «Поскольку я обещал Всевышнему Аллаху, что я проведу сегодняшний день и часть ночи в мольбах, поэтому мне нужно уйти, чтобы не нарушать своего обещания». Сказав эти слова, обетованный Мессия мир ему ушел и занялся своей мольбой. На следующий день, в день Ид Аль-Адха, рано утром к нему зашел Молви Абдуль-Карим и настоятельно просил его выступить с речью. Обетованный Мессия мир ему сказал: «Всевышний Аллах тоже повелел мне сделать это». Затем обетованный Мессия мир ему сказал: «Ночью я получил откровение. Расскажи что-нибудь на арабском языке на собрании». Я подумал о каком-то другом собрании, но, вероятно, имелось в виду это собрание Ида. Хазур поясняет, то есть в откровении говорилось о собрании Ида. Далее в отчетах написано о том, что когда святой Хазрат собрался произнести эту проповедь, он повелел Молви Абдуль-Кариму и Молви Нуруддину, да будет доволен им Аллах, сесть как можно ближе к нему и записывать его проповедь. Когда оба этих уважаемых Молви были готовы к тому, чтобы начать записывать, обетованный Мессия мир ему начал свою проповедь со слов на арабском языке: «О слуги Аллаха!» И во время проповеди святой Хазрат мир ему сказал: «Записывайте сейчас, потому что я не смогу больше повторить эти слова». Хазур поясняет, то есть записывайте за мной и спрашивайте, если не поняли какого-либо слова. Когда обетованный Мессия мир ему произнес эту проповедь и сел, многие люди попросили, чтобы Молви Абдуль-Карим перевел им эту проповедь. Прежде чем Молви Абдуль-Карим начал переводить проповедь, святой Хазрат мир ему сказал: «Знаком принятия всех молитв, прочитанных мной в день Арафата и в день Ида, было произнесение мною проповеди на арабском языке. Хвала Аллаху, все эти мольбы тоже были приняты согласно обещанию Всевышнего Аллаха». Затем, когда Молви Абдуль-Карим еще переводил проповедь, святой Хазрат мир ему
очень эмоционально совершил земной поклон в знак благодарности Всевышнему Аллаху. И все присутствующие также вместе со святым Хазратом совершили земной поклон в знак благодарности Всевышнему Аллаху. Подняв голову после простирания ниц, святой Хазрат сказал: «Я только что видел слова красного цвета Мубарак, поздравление, как знак принятия молитв». Отчет об этом был приведен в газете Аль-Хакам и напечатан в книге Мальфузат. Хазрат обетованный Мессии мир ему в своей книге «Ниспосылание Мессии» изрекает: «Я получил откровение утром в день Ид Аль-Хадха. Расскажи что-то на арабском языке, и об этом было сообщено многим людям. До этого я никогда не выступал на арабском языке, но в этот день встал для того, чтобы произнести проповедь Ида на арабском языке. Всевышний Аллах сделал так, что мой язык произнес ясные, красноречивые и понятные слова, которые записаны в проповеди Откровений. Эта речь состоит из нескольких частей, и она была произнесена без перерыва. И Бог в своем откровении назвал ее знамением, потому что проповедь была произнесена только благодаря Божьей силе. Я убежден, что никакой литератор, ученый и красноречивый оратор не мог так выступить на арабском языке. Это та речь, свидетелями которой является около 150 человек. Затем в своей книге «Истинность откровения» он рассказывает об этом событии чуть подробнее. Утром 11 апреля 1900 года, в день Ида Аль-Хадха, я получил откровение. «Выступи сегодня на арабском языке. Тебе дарована сила». Также было получено откровение о том, что в этих словах даровано красноречие от Бога. Говоря кратко, об этом откровении сразу было сообщено уважаемому Молви Абдуль-Кариму, ныне покойному, и уважаемому Молви Нуруддину и господину Шейху Рахматулле, господину Молви Мухаммаду Садыку и уважаемому Молви Мухаммаду Али, магистру и учителю господину Абдурахману и учителю господину Ширали Бакалавру и господину Хафизу Абдуль-Али и многим другим друзьям. Тогда, после совершения молитвы Ида, я встал для произнесения проповеди Ида на арабском языке, и Всевышний Бог знает, что мне была дарована сила от Бога, и это красноречивое выступление сходило с моего языка экспромтом. Произнести эту проповедь без помощи Бога было не в моих силах. Я не могу думать о том, что такая речь, состоящая из нескольких частей, может быть произнесена каким-либо человеком в мире с таким красноречием и ясностью без того, чтобы она была записана на бумаге и без особого Божьего откровения. Когда эта речь на арабском языке, которую назвали проповедь откровения, была произнесена перед людьми, количество которых составляло около 200, пречист Аллах, в это время открылся Божий источник, и я не знаю, говорил ли это я, или моим языком говорил какой-то ангел, потому что я был уверен, что в этой речи не было моего вмешательства, предложения сами собой произносились моим языком. И каждое предложение являлось знаком Божьей помощи. Короче говоря, все эти предложения напечатаны, и они есть у нас под названием «Проповедь Откровения». Прочитав эту книгу, станет ясно, разве в силах какого-либо человека произнести такую длинную речь на арабском языке экспромтом, не продумав ее заранее и без размышлений? Эта проповедь является чудом знамения, явленным Богом, и никто не может представить подобного ей примера. Этот вызов до сих пор существует. И еще некоторые вещи об этой проповеди написаны в истории Ахмадията. Поскольку эта проповедь была великим знамением, как сказал об этом Хазрат обетованный Мессия мир ему, поэтому в связи с особой важностью этой проповеди Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал своим последователям, чтобы они выучили ее наизусть. И для выполнения этого повеления Суфи Гулам Мухаммад Сахиб, Хазрат Мир Мухаммад Исмаил Сахиб, Муфти Мухаммад Садык Сахиб и Молдый Мухаммад Али Сахиб и некоторые другие люди выучили ее наизусть.
Последние двое даже рассказали ее на собрании с участием Хазрата Обетованного Мессии мир ему на крыше мечети Мубарак между молитвами Магриб и Иша. Хазрат Маулви Абдуль-Карим, имевший любовь к письму, настолько любил эту проповедь, что часто рассказывал ее. И читая некоторые места этой проповеди, он приходил в восторг. Приходить в восторг от чтения проповеди Откровения великого Маулви Сахиба является естественным. Но от Бога была явлена такая удивительная вещь, что слушавшие ее дети тоже не были лишены восторга и особого притяжения к этой проповеди. Так что Хазрат, второй халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, сказал: «Еще не закончилась речь, в которой была произнесена эта речь, а дети моложе 12 лет уже ходили по улицам Кадияна и повторяли отдельные фразы из нее». Эта проповедь Откровения была напечатана в виде книги в августе 1901 года. Святой Хазур настоятельно просил писаря записать ее, и он сам лично перевел ее на язык фарси и урду и сам проставил огласовки. Сама проповедь Откровения заканчивается на 38-й странице этой книги, которая является первой главой этой книги, а остальная ее часть является писанием Хазрата Обетованного Мессии мир ему, добавленное им позже. И вся эта книга называется «Проповедь Откровения». Когда была издана эта книга, то великие лингвисты арабского языка, увидев беспримерный по красоте слог этой книги и читая содержащиеся в ней истинные глубокие знания, были очень сильно удивлены. Правда состоит в том, что это то знамение Мессии Мухаммада, подобного примера которому невозможно найти после священного Корана. В книге Таскара об этой проповеди Откровений есть два сна, записанные благословенным пером Хазрата Обетованного Мессии мир ему 19 апреля 1900 года. Мия Абдулла Санори рассказывает свой сон. Я спросил у покойного Мунши Гулама Кадира об этом собрании. Он мне ответил: на небесах большой шум по поводу этого собрания. Его сон очень похож на сон Саида Амира Али Шаха. Он видел во сне, что на собрании, на котором была прочитана проповедь Откровения, присутствовали посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и Хазрат Иса мир ему, и Хазрат Муса мир ему, и Хазрат Хизр мир ему. И они слушали эту проповедь. На этом собрании он видел видение. Я также расскажу о том, какое впечатление эта проповедь произвела на других сподвижников. Хазрат Хафиз Абдуллали повествует: «Я присутствовал на проповеди Откровений. Голос Хазура в это время изменился. Рядом со мной сидел Саид Мулхам Сахиб из Сиалкота. Хазур поясняет: Саид Мулхам получал откровение и был хорошим мусульманином Ахмади». Далее повествующий пишет: он говорил, что ангелы тоже присутствуют на собрании, чтобы послушать эту проповедь. Хазрат Мирза Афсалбек повествует, что святой Хазрат произнес проповедь Откровения в день Ид-аль-Адха в мечети Акса, стоя рядом с дверью старой мечети. Святой Хазур мир ему повторял каждое слово 3 раза, и Хазрат Маулви Хаджи, будущий первый халиф обетованного Мессии, и Маулви Абдуль-Карим, они оба записывали эту проповедь и спрашивали у Хазура, с какой буквы начинается слово «син» или «са», и также с буквы «айн» или «алиф». То есть, короче говоря, оба Маулви Сахиба спрашивали, и святой Хазрат мир ему поправлял их. После проповеди святой Хазур сказал Маулви Абдуль-Кариму Сахибу, чтобы он перевел ее и рассказал людям. Таким образом, Маулви Абдуль-Карим Сахиб рассказал людям перевод проповедей, и затем в мечети было совершено простирание ниц в знак благодарности Всевышнему Аллаху.
Хазрат Маулана Шер Али Сахиб повествует, святой Хазрат мир ему произнес проповедь откровения этого Ида. Утром в день хаджа Хазрат Обетованный Мессия мир ему прислал сообщение или написал письмо Хазрату Малви Сахибу с просьбой прислать ему имена всех присутствующих, чтобы он помолился за них. Хазрат Малви Сахиб собрал всех присутствующих в школе Талимуль-Ислам. В то время эта школа находилась на том месте, и сейчас находится в медресе Ахмадия. Он составил список имен людей и почтительно отправил его святому Хазрату мир ему. И святой Хазрат мир ему, закрыв двери своего дома, молился. А люди, приходившие позже, передавали свои записки через эту дверь. Утром этого дня Хазрат Обетованный Мессия мир ему спустился по лестнице мечети Мубарак в мечеть Акса для совершения молитвы Ида и произнес: «Ночью я получил откровение произнести на собрании несколько слов на арабском языке, поэтому я послал сообщение Малви Абдуль-Кариму и Хазрату Малви Нуруддину, чтобы они принесли бумагу, чернильницу и перо, потому что я получил откровение произнести несколько предложений на арабском языке». Малви Абдуль-Карим возглавил молитву Ида, и Обетованный Мессия мир ему, кажется, сидя на стуле, начал произносить проповедь на языке урду, и, произнеся часть проповеди на языке урду, он начал произносить ее на арабском языке. В это время он пребывал в особом состоянии. Его глаза были закрыты, и каждое предложение он начинал произносить громким голосом и заканчивал тихим. Сидевшие рядом с ним, с левой стороны, оба уважаемых Малви записывали проповедь. Один из этих уважаемых Малви не расслышал одно слово, поэтому он спросил, и святой Хазрат мир ему повторил это слово. И затем он сказал: «Если вы не расслышали какое-то слово, вы должны спросить о нем у меня прямо сейчас, потому что, возможно, я тоже не вспомню его». Он, Обетованный Мессия мир ему, также сказал и говорил до тех пор, пока сверху продолжалось ниспослание откровения. Затем святой Хазрат проявил особую заботу о том, чтобы эта проповедь была записана, и он сам лично перевел ее на 2 языка, урду и фарси. И он призвал людей к тому, чтобы они запомнили ее, как они запоминают священный Коран. Так что Хазрат Муфти Мухаммад Садык Сахиб и Молви Мухаммад Али Сахиб, запомнив ее, рассказывали ее святому Хазрату мир ему на крыше мечети Мубарак. После этого мой брат Хафиз Абдуль-Хаи спросил у Хазрата Малви Сахиба об этой проповеди, и уважаемый Малви Сахиб ответил: «Мы знаем, что это высшей силы святого Хазрата». Его слова означают, что это были слова Бога, а не святого Хазрата мир ему. Хазрат Мия Мируддин повествует, когда после произнесения проповеди откровения святой Хазрат мир ему вышел на улицу, он сказал: «Когда я произносил предложение, я не знал, каким будет следующее. И когда оно появлялось перед моими глазами, я читал его». Хазур читал очень медленно и с перерывами. Хазрат Малви Абдулла Баталви пишет: «Саид Абдул-Хай Сахиб, араб, приехавший из Аравии с целью проведения исследования, остался в Кадьяне. И затем он дал обет верности Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Он мне рассказал об обстоятельствах своего обета верности. Он сказал: прочитав красноречивые книги Хазрата Обетованного Мессии мир ему, я всем сердцем согласился с тем, что такие писания никто не может написать без Божьей поддержки. Но я не был убежден в том, является ли это писанием Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Хотя Хазрат Малви Нуруддин и другие улемы убеждали меня и свидетельствовали, но их объяснения не смогли удалить мои сомнения. Я разным путем стал собирать доказательства, действительно ли это были писания Обетованного Мессии мир ему, и никто не помогает ему в этом. И я также писал святому Хазрату письма на арабском языке и получал ответы на них на арабском языке. И затем глубоко изучал их и сравнивал с писаниями Обетованного Мессии эти письма, написаны ли они одним человеком. И мне показалось, что между ними существует некоторая разница. В ответе мне говорили, что в общих словах, которые он пишет в письмах и тому подобном, не может быть чудесного образа и особой Божьей помощи. Но поскольку книги на арабском языке святой Хазрат мир ему написал по повелению и желанию Всевышнего Аллаха и с его особой помощью и при его поддержке, то они отличаются особым цветом и должны быть уникальными, иначе не будет никакой разницы между личными способностями и особой поддержкой Всевышнего Бога. Короче говоря, я остался в Кадьяне с целью исследования и для того, чтобы увидеть своими глазами такого рода поддержку Бога.
Пришло время проповеди откровения, и я своими глазами видел ниспослание чудесных слов откровения, и сам своими ушами слышал, как этот человек без чьей-либо помощи и с большим красноречием рассказывает слова откровения. Поэтому, выслушав эту проповедь, я с открытым сердцем принес ему обет верности. और मैंने अपनी आंखों से इस इल्हामी और मोइज़ाना कलाम के नुज़ूल को देखा और खुद कानों से सुना कि बिला इमदाद गैरे किस तरह वो इंसान रोज़े रोशन में तमाम लोगों के सामने ऐसा फसीह व बलीग कलाम सुना रहा है। लिहाजा मैंने इस खुतबे को सुनने के बाद शरह सदर से बैत कर ली। एक दोस्त मुकर्रम हाजी अब्दुल करीम साहब फौजी मुलाजमत के सिलसिले में मिस्र गए। Уважаемый Хаджи Абдуль-Карим, солдат, был отправлен в Египет. Это было чуть раньше 1940 года. Там он продолжал выполнять свою обязанность проповедования. И один господин по имени Али Хасан стал мусульманином Ахмади. Вместе с ним уважаемый Хаджи Абдуль-Карим ездил к разным арабам в Египте и проповедовал им. Среди них был один клерк, работавший на телеграфе. Они несколько дней обсуждали с ним эту тему. Он согласился по всем вопросам, но не согласился поверить в появление пророка в уме святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Хазур поясняет, то есть он не согласился с тем, что Хазрат обетованный Мессия мир ему является пророком из его умы. Далее он говорит, мы дали книгу «Проповедь откровения» этому клерку, и после этого несколько дней не приходили к нему. И однажды уважаемый Хаджи Абдуль-Карим получил письмо от этого клерка, в котором он пригласил Хаджи Сахиба к себе на обед. Когда он пришел к нему, он сказал, «Напишите, пожалуйста, письмо о моем обете верности». А Хаджи Сахиб спросил его, «Решили ли вы для себя вопрос печати пророков?» Он сказал, «Вчера я пригласил к себе на ужин одного известного улимы из университета Аль-Азхар и рассказал ему, что некоторые люди из Индии проповедовали мне и сказали о том, что Хазрат Иса мир ему умер, и приходящий Иса мир ему является человеком из ума Мухаммада, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, который появится в качестве Мессии Махди, и Хазрат Мирза Гулам Кадиани претендует на этот титул. Я согласился со всеми доказательствами этих людей, но не готов поверить в то, что уважаемый Мирза Сахиб является пророком из ума святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Поскольку вы являетесь богословом, скажите мне, правильно ли мое мнение? Этот богослов из университета Аль-Азхар ответил, «Я прочитал книги господина Мирза Сахиба и даже встречался с некоторыми мусульманами Ахмади и разговаривал с ними. Пророчество, на которое претендует Мирза Сахиб, если даже придет 1000 таких пророков, не нарушает печати пророков». Услышав это, я сказал, «Теперь я войду в Ахмадийскую общину, и в судный день вы будете ответственны за мое решение». Богослов из Аль-Асхара сказал, «Это мой ответ для тебя здесь. Но если ты спросишь у меня об этом среди людей, то ты услышишь мой ответ. Пророк из ума святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, появиться не может. Если вы желаете входить в Ахмадийскую общину, то входите в нее под мою ответственность. А что касается меня, то для меня есть некоторые препятствия. Самым большим из них является то, что если я стану мусульманином Ахмади, то я буду уволен с работы. Хазур поясняет, то есть над ним одержали верх мирские дела. Далее повествующий пишет, когда я услышал этот ответ от богослова из Аль-Асхара, то я сразу принял твердое решение войти в общину и начал читать проповедь откровения и лег спать только после того, как прочитал ее. Ночью я увидел сон, что Хазрат, наш вождь, Ахмад обетованный Мессия мир ему, вместе с одной большой общиной куда-то идет. Я спросил, о святой Хазур, кто эти люди и куда вы ведете их? Он ответил, они друзья Аллаха, которые появились в уме Мухаммада, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, до меня. И я их ввел во дворец посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, для встречи с ним. Я являюсь печатью друзей Аллаха,
после меня не будет друга Аллаха, кроме того, кто из моей общины, и не будет никакого пророка после посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, кроме того, кто из уммы посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, подобно мне. Когда я проснулся, мой вопрос о печати пророков был решен, и я был очень рад этому. Господин Хаджи Абдуль-Карим говорит, после этого я сразу отправил его отметку обета верности вместе с рассказом о произошедшем с ним событии. Господин шейх Абдуль-Кадир Али Магриби был очень известным великим богословом. Хазрат Саид Валиуллах Шах имел дружеские отношения с шейхом Абдуль-Кадиром Аль-Магриби по причине его любви к религии и религиозным знаниям. Впервые он с ним встретился в 1916 году. Однажды шейх Абдуль-Кадир Аль-Магриби сказал своему другу, Хазрату Саиду Валиулле Шаху, давайте сфотографируемся вместе и положим свою руку на священный Коран, дал ему обещание своей дружбы. Благодаря этой дружбе, когда Хазрат Обетованный Реформатор приехал в Дамаск, шейх Абдуль-Кадир смог встретиться с ним и задать ему много вопросов. И когда Хазрат Обетованный Реформатор ответил на все его вопросы, то поскольку он был богословом и упрямым по характеру, он сказал, поскольку мы являемся носителями языка, то кто больше нас понимает священный Коран? Дальше разговор развивался в таком ключе, и Хазрат Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах, сказал, мы так же, как и мы, нуждаемся в словаре, но Бог научил нас и разъяснил нам Коран. Несмотря на то, что мы являемся носителями языка урду, и у нас редко появляется возможность говорить на арабском языке, но мы все-таки глубже и больше вас его понимаем. Хазур говорил так эмоционально и красноречиво, что сидевший рядом с ним господин Саид, обратившись к шейху Абдуль-Кадиру, сказал, действительно, его язык более красноречив, чем наш. И после этого шейх Абдуль-Кадир смягчился и начал разговаривать с большим уважением. Короче говоря, во время разговора шейх Абдуль-Кадир Аль-Магриби сказал, что в книгах обетованного Мессии, мир ему, написанных на арабском языке, есть ошибки. На это Хазрат, второй халиф обетованного Мессии, мир ему, ответил, если вы чувствуете в себе силу, то объявите об этих ошибках или напишите ответы на эти книги и опубликуйте их. Но помните, что вы никогда не сможете этого сделать. Если вы поднимете перо для этого, то вы лишитесь силы. Попробуйте сделать это, если сможете. Услышав это, шейх Абдуль-Кадир стал умолять, не распространяйте эти притязания обетованного Мессии в Аравии, в Египте и Сирии. Из-за этого могут возникнуть разногласия, и разногласия в настоящее время могут причинить нам большой ущерб. Ваххабисты уже нанесли нам большой удар. Проповедуйте в европейских странах, в Америке и в африканских странах среди неверующих и крестьян, и отправляйте туда миссионеров. Но ради Бога, не распространяйте такие верования здесь. О мой уважаемый, я надеюсь, что вы поймете меня. Он говорил это, целуя ему руку и обнимая его, неоднократно умоляя его. В этих регионах не распространяйте учение Хазрата Обетованного Мессии мир ему и не присылайте миссионеров и так далее. Потом он сказал, мы знаем, что он, обетованный Мессия мир ему, был хорошим человеком и защищал честь ислама, но мы не можем признать его пророчество. Объединяйте людей только на калиме «Ля иляха илля-Аллах». Говоря коротко, Хазрат второй халиф обетованного Мессии великолепным образом ответил на его слова. Он сказал, если бы это был наш план, то мы оставили бы его, но это является повелением Бога, и в нем нет ни нашего вмешательства, ни даже духовного вождя Ахмада. Это повеление Бога, и мы будем распространять его, и обязательно распространим его. С шейхом Абдуль-Кадиром Аль-Магриби связано еще одно событие. Это событие произошло в то время, когда Хазрат Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах, послал Хазрата Маулану Джалалуддина Шамса в Сирию. Хазрат Саид Зайнуль Абидин Валиуллах Шах повествует. Однажды я и Хазрат Маулана Джалалуддин Шамс разговаривали об Ахмадияте с некоторыми друзьями. И в это время пришел ныне покойный шейх Абдуль-Кадир Аль-Магриби
который сел на стул и стал слушать наш разговор. И во время разговора он с пренебрежением рассказал о своей предыдущей встрече с Хазратом Обетованным Реформатором, да будет доволен им Аллах, и повторил те же самые советы и слова, которые он сказал Хазуру. И шутя он сказал, что арабский текст Откровения Обетованного Мессии мир ему неправильный. Рассказчик говорит: «Я дал ему в руки книгу «Проповедь Откровения» и сказал: читай и скажи, где неправильный арабский язык». Он начал громко читать, и об одном или двух словах он сказал: они даже не из арабского языка. Маулана Шам Сахиб, который сидел рядом, взял из шкафа словарь Таджуль Урус и показал ему эти слова. Слушатели очень удивились этому, и Хазрат Саид Зайнуль Абидин Валиуллах Шах, увидев в этом шанс для себя, сказал: «Вы являетесь большим писателем и богословом, но не владеете арабским языком настолько, насколько им владеет мой ученик». Поскольку Маулана Джалалуддин Шамс в то время учился у меня английскому языку, я назвал его своим учеником. Это привело его в ярость, и он сказал: «Я увижу вас завтра и скажу, что случится с вами», и вышел из комнаты. Короче говоря, господин Шах Сахиб говорит: «Я увидел, что мои слова повлияли на сидевших там людей, поэтому я им сказал: мы живем вместе, и я тоже учил студентов. Но Абдуль-Кадир Аль-Магриби не должен был выражать такое мнение, прочитав проповедь Откровения. Ему надо было, напротив, согласиться с этим. Короче говоря, разговоры между друзьями продолжались». И на следующее утро Маулана Джалалуддин Шамс сказал мне, что второй халиф Обетованного Мессии, мир да будет доволен им Аллах, посоветовал вам не ссориться с Абдуль-Кадиром Аль-Магриби, а напротив поддерживать с ним отношения, а вы рассердили его. Я ответил: не беспокойтесь, мы все сделаем правильно. На следующее утро мы оба пришли к нему, постучали ему в дверь. Нам открыл дверь Абдуль-Кадир Аль-Магриби, и он сразу обнял меня, поцеловал и сказал: «Я прошу у вас прощения. Я сам собирался к вам прийти. Заходите, пожалуйста, выпейте чаю и послушайте, как я провел ночь». Мы вошли, и он, указав на журнал «Истины Ахмадията», написанный Хазратом Валиуллах Шахом, и сказал: «Этот журнал был у меня в руках, и, прочитав его, я твердо решил написать опровержение на него. Я положил на стол все книги хадисов и тафсиры, которые у меня были, и после молитвы Иша начал писать опровержение. Я читал этот журнал и написал опровержение на то, что я прочитал. Я написал какую-то часть опровержения, и мне показалось, что оно не имеет отношения к написанному в журнале. Я порвал его. Я снова написал и снова порвал его. И так прошла вся моя ночь. Моя жена даже сказала мне: что с вами случилось? Ложитесь спать. Наконец, я услышал утренний азан, и за всю ночь я не смог ничего написать. Каждое слово, написанное мной, казалось мне неправильным. И вся ваша литература основана на написаниях Хазрата Обетованного Мессии мир ему. После этого он обратился к Валиулле Шах Сахибу и сказал: «Я обещаю вам, что теперь вы не услышите от меня ни одного слова опровержения. Ваши мысли полностью исламские, поэтому свободно проповедуйте, и теперь я буду говорить о вас только хорошее тем, кто будет спрашивать о вас. Но я не войду в ваше течение». Хазур поясняет, он восхвалял общину до самого последнего своего вздоха. Теперь я представлю вашему вниманию некоторые цитаты из проповедей Откровения, из которых можно получить представление о ее великолепии. А полное представление вы получите о ней, когда прочитаете ее всю. Хазрат Обетованный Мессия мир ему говорит на арабском языке. إني أنا المسيح المحمدي وإني أنا أحمد المهدي وإن ربي معي إلى يوم لهدي من يوم مهدي وإني أوتيت زراما أقالا ومان زلالا وأنا كوكب يماني ووابل روحاني إذاي سنان مزرب ودعائي دواء مجرب أري قوما جلالا وقوما آخرين جمالا وبيدي حربة
उबीदो बिहा आदात जुल्म व जुनूब वफिल उखरा शुरबतुन उईदो बिहा हयातुल कुलूब। यानी ए लोगो, मैं वो मसीह हूँ कि जो मोहम्मदी सिलसिले में से है। О люди, я являюсь Мессией из цепочки Мухаммада, и я являюсь Ахмадом Махди, и поистине мой владыка со мной с моего детства и до моей могилы. Мне дарован огонь, обжигающий врагов, и мне дарована сладкая вода, дарующая жизнь. И я являюсь путеводной звездой и духовным дождем. Тому, кто причинит мне боль, это станет копьем, вонзающимся в него. И моя мольба является проверенным средством. Одним людям я являю свое величие, а другим — свою красоту. И в одной руке у меня оружие, которым я убиваю порочные привычки и грехи притеснения, а в другой руке напиток, которым я оживляю сердца. अलैसा सैलु शर्रे कद बलगा इंतहा व ज़ैलुल जहले तवला जाहा व फसदल मुल्को कुल्लो व शकरा इब्लीसो जहला फशकुरुल्लाह अल्लज़ी तज़क्करकुम व तज़क्कर दीनकुम व मा अज़ा व असमा हरसकुम व ज़रकुम व लुआ व अंज़ल मतरा वकमला अब्ज़ा वबास मसीहहु लिदफ़िन ज़हर व महदियहु लिइफ़ाज़ातिल खैर व अदख़लकुम फ़ी ज़माने इमामिकुम बाद ज़मानिल गैर। ऐ लोगो, खुदा के लिए तुम सब के सब या अकेले अकेले खुदा का खौफ करके इस आदमी। Затем он изрекает: «О люди, вы все вместе или индивидуально, боясь Бога, размышляйте подобно тому человеку, который думает не только о себе и ни с кем не враждует. Разве это не то время, чтобы Бог явил милосердие своим слугам, и разве это не время, чтобы удалить плохое деяние и утолить жажду, духовную жажду дорогих Аллаху людей ниспосланием дождя? Разве наводнение беды не достигло своей вершины, и невежество не дошло до своих пределов, и разве страна не испортилась, и сатана не поблагодарил невежественных людей? Поэтому благодарите того Бога, который помнит вас и помнит вашу веру, и спас вас от порчи, и спас ваш урожай от бед, и не спаслал ему дождь, и усовершенствовал ваши средства. И он не спаслал своего Мессию для удаления мучений и своего Махди для принесения вам блага и пользы. И после эпохи других он сделал так, что вы вошли в эпоху вашего имама. ختم عليها كل رفع واتقوا الله أيها الفتيان وعرفوني وأطيعوني ولا تموتوا بالإسيان وقد قرب الزمان وهان أن تسأل كل نفس وتدان. मैं वलायत के सिलसिले को खत्म करने वाला हूँ, जैसा कि हमारे सैयद। Затем он изрекает: «Я заканчиваю цепочку друзей Аллаха, как наш вождь, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, завершил цепочку пророчества и является печатью пророков. Я являюсь печатью друзей Аллаха. После меня нет никакого друга Аллаха, кроме того, кто будет из числа моих последователей и будет укреплен обетом верности мне.
Я ниспослан от своего Бога со всей силой, благословением и почтением, и я нахожусь на том минарете, на котором мне даровано всякое достоинство. Поэтому, о храбрый, бойтесь Бога и признайте меня, и не проявляйте неповиновения мне, и не умирайте в неповиновении. Последние времена приблизились, и каждая душа будет спрошена о своих поступках, и ей будет воздано за них. Это есть то великолепное знамение и великолепные слова проповеди Откровения, и это тот призыв, который Он сделал по повелению Всевышнего Аллаха. И, как я сказал, это знамение было явлено 11 апреля 1900 года, и до сегодняшнего дня это знамение являет свой блеск. До сегодняшнего дня ни один самый опытный лингвист и самый великий богослов и писатель, даже из арабских стран, не смогли опровергнуть эти слова, и как они могли опровергнуть их, ведь это слова Всевышнего Бога, которые произносились языком обетованного Мессии мир ему. Пусть Всевышний Аллах дарует разум и смелость миру, и особенно арабским мусульманам, чтобы они поняли весть посланника Всевышнего Бога и стали помощниками искренне и самозабвенно любящего святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, чтобы снова сделать мусульманскую умму единой. Пусть Всевышний Аллах нам тоже дарует возможность выполнять свои обязанности. После пятничной молитвы я возглавлю заупокойную молитву по двум покойным. Имя первой покойной, уважаемого Ханифа Биби, супруга уважаемого Чодри Башира Ахмада Бати, которая покинула этот мир в возрасте 84 лет. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджун. Она имела честь войти в общину, принеся обет верности после одного сна, который она видела в 1953 году. Во время Джалса Салана в Рабве она увидела второго халифа обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, и сказала ему: «Вы тот святой человек, который сказал мне во сне принести обет верности». В своей семье она была единственной мусульманкой Ахмади. Она регулярно совершала все обязательные молитвы и молитву Тахаджуд и постоянно обращалась к Аллаху с мольбами. Она была очень доброй и искренней женщиной, помогающей бедным. Она имела искренние и преданные отношения с общиной. Должностные люди общины очень уважали ее. Кроме мужа, у нее остались 2 дочери и 5 сыновей. Одного своего сына, Мухаммада Афсал-Бати, она направила в Рабву для учебы в Ахмадийском университете. В настоящее время он является миссионером общины в Танзании и служит там общине. По причине своего служения он не смог участвовать в похоронах своей матери. Пусть Всевышний Аллах возвысит степенями в раю покойную и дарует терпение и смелость этому сыну, который совершает служение вере на своей должности. Имя второго покойного — Саид Махмуд Ахмад Шах. Он был родом из Карачи и скончался 29 марта 2014 года и в возрасте 76 лет из-за остановки сердца. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджун. Он находился у себя дома. После совершения омовения он вошел в свою комнату для совершения молитвы Аср. И когда его супруга после длительного периода ожидания вошла в его комнату, она увидела, что он даже не расстелил коврик для намаза. Возможно, что он уже прочитал молитву, или это произошло до молитвы. Одним словом, коврик для молитвы находился у него в руках, а он лежал на полу. Его положили на постель и вызвали скорую помощь. И, осмотрев его, врачи сказали, что он уже скончался. Он был сыном Хазрата Саида Назира Хусейна Шаха, сподвижника Хазрата обетованного Мессии, и был зятем уважаемого Абдуллы Шаха, который был двоюродным братом Хазрата 4-го халифа обетованного Мессии. Он был очень мягким, покорным, постоянно обращающимся с мольбами к Аллаху, очень любящим систему общины и ахмадийский халифат. Он имел честь долгое время служить на разных должностях. Он регулярно, временно посвящал себя служению и общине. Он каждый год испытывал волнение с приближением Джалса Салана. Он с большим желанием принимал участие в Джалсе Салана. Он также любил встречаться с халифом времени. В течение долгого времени он имел честь служить секретарем отдела по завещаниям в своем квартале в Карачи. Он был мусси, и кроме супруги у него осталась 1 дочь и 4 сына. Все его дети живут за границей, в Австралии, в Канаде, в США, в Швеции и других странах.
Двое его братьев живут здесь, в Англии. Один из них, уважаемый Саид Насир Шах, является начальником отделения по брачным делам. Пусть Всевышний Аллах простит покойного и проявит к нему свое милосердие и дарует своим родственникам терпение и мужество и дарует им возможность продолжить его добрые деяния. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر